Доброе утро. 7 лет назад решением правительства Югры был учрежден Югорский фонд капитального ремонта. Его задача – сохранить многоквартирные дома и обеспечить безопасность каждой семье. О том, каких результатов удалось добиться за это время, нам сегодня расскажет генеральный директор фонда Елена Дарибабина. Доброе утро. Доброе утро. Елена Владимировна, в общих чертах расскажите о работе фонда. Ну, на самом деле фонды, региональные операторы созданы для того, чтобы обеспечивать проведение капитального ремонта в многоквартирных домах, собственники которого решили уплачивать взносы на котловой счет фонда. Вот это наша задача, и все, что мы делаем в этих целях. Мы собираем взносы с собственников, мы учитываем эти взносы, мы ведем судебно-претензионную работу в тех случаях, когда у нас есть задолженность по взносам. Мы отбираем подрядные организации, обеспечиваем подготовку проектной документации, заключаем договоры, следим за выполнением работ. Ну и, собственно говоря, потом осуществляем приемку этих работ вместе с собственниками, вместе с представителями муниципалитета, вместе с управляющими компаниями. Я хотела бы отметить, что вот за эти 7 лет капитальный ремонт так или иначе затронул практически треть из всех многоквартирных домов, а их порядка 6500. Это не значит, что они были полностью отремонтированы, но какие-то отдельные виды работ, где-то больше, где-то меньше, больше, чем в 2200 домах были проведены. Вот скажите, вот по переезду в новое жилье мы ведь не сразу должны платить за капремонт, по истечении какого-то срока, то есть у дома есть свой взнос. Да, если дом новый, он включается в программу, но собственники освобождены от обязанности уплачивать взнос в течение 5 лет. Во-первых, дом еще новый, на него действует гарантийный срок, застройщик обязан устранять какие-то недостатки, которые выявляются в течение этого времени за собственные счеты самостоятельно. Ну и плюс, как мы понимаем, что большинство наших жителей берут квартиру в ипотеку, и это очень серьезная финансовая нагрузка, и поэтому было принято в свое время такое решение, чтобы облегчить эту нагрузку, отсрочить уплату взносов на 5 лет. А каким взносом, каким образом формируется фонд взносов по квартирным домам? Ну, это вот мы знаем, что минимальный размер взноса по 5, а сейчас уже по 7 категориям домов, он утверждается ежегодно приказом Департамента жилищно-коммунального комплекса. Я хочу напомнить, что до этого года размер взноса был у нас неизменным, и только с января 2021 года взнос повысился на 4,1%. Это незначительно, с учетом того, что стоимость работ подорожала за эти 7 лет на 20-25%, а какие-то материалы подорожали еще больше. Мы обеспечиваем ежемесячно начисление взносов, доставку квитанций, платежных документов. Вот. Ну и, собственно говоря, собственники обязаны уплачивать ежемесячно этот размер взносов. Платить они могут. Самый удобный, я хочу просто подчеркнуть, потому что мы гордимся этим, самый удобный способ оплаты взносов – это через личный кабинет на сайте фонда. Это очень удобный сервис. Вот именно так я и плачу. Да, это очень удобный сервис, причем это не только способ оплаты, это возможность узнать все о своем доме, о том, когда там что-то было выполнено, когда что-то будет выполняться. Это бесплатно. У нас есть еще и мобильное приложение ЮФКР онлайн, на обеих платформах для смартфонов оно доступно. Мы, собственники, можем платить через банки. Я напомню, что бесплатные для собственников способы оплаты – это через сервисы Газпромбанка, Банка Открытия, Сургутнефтегазбанка. Удобный сервис у Сбера, но он с комиссией, с незначительной, но с комиссией. Все условия для того, чтобы люди оплачивали все-таки услуги. Елена Владимировна, скажите, вот перечень проводимых работ согласовывается как-то с жильцами? Обязательно согласовывается. Ну, на самом деле программа капитального ремонта, то есть перечень и последовательность выполнения ремонта в домах, она утверждена постановлением правительства автономного округа на ближайшие 30 лет. Она расписана, все эти работы расписаны. Но это не значит, что это статичный документ, потому что собственники на самом деле в любой момент могут собрать общее собрание и принять решение о замене видов работ. Помимо этого, в обязательном порядке, не менее чем за 9 месяцев до года, когда будет проводиться ремонт, мы направляем предложения, мы напоминаем собственникам о том, что вот в соответствии с программой у них будут проводиться те или иные виды работ. Да. И у жильцов есть право, опять же, на своем собрании рассмотреть предложение югорского оператора и согласиться с ними, либо принять решение о замене этих видов работ на другие, в пределах, понятно, тех финансов, которые на это выделяются.
На это отводится 3 месяца, это важно. У нас есть очень активные собственники, которые внимательно относятся к общему имуществу. Мы рады таким собственникам. Они создают нам, ну, я бы хотела сказать, неудобства, не неудобства. Они беспокойны, и ремонт в таких домах, он производится, как правило, лучше, потому что люди смотрят, Потому что все это контролируется самими что жильцами. делается. Для них есть собственник, который не принимает, который равнодушно не принимает таких решений. И, ну, Ирина Владимировна, спасибо вам большое за беседу. Вы все нам разъяснили. Друзья, Многое для пожалуйста, нас стало понятно. обязательно оплачивайте взносы на капремонт и не переключайтесь. Скоро увидимся. да.